хотел бы заверить население города, что водоканал готов 100% к встрече периода паводка. Водочистной станции провели все регламентные работы, значит, на 100%. Это в станции первого подъема 6 единиц оборудования, в электролизной, где готовятся реагенты, 5 единиц, это первичное, вторичное дозирование. В реагентном хозяйстве, тоже где реагенты у нас готовятся, 16 единиц. В самой станции водоочистки 14 единиц оборудования. Ну и сами фильтры полностью у нас тоже очищены и готовы к встрече паводка. Ну и в станции второго подъема тоже все 6 насосов, они отремонтированы, ну, вернее, техобслужены. Значит, всего по водочистной станции, значит, обслужены все 47 основных элементов основного оборудования. Более того, хотел бы сказать, что мы уже начали подготовку к отопительному сезону, как только температура повысилась. Мы уже вот практически вторую неделю занимаемся промывкой сетей канализования. Но это все делается для того, чтобы успеть до осени все сети промыть. Значит, для бесперебойного снабжения процесса водоочистки заблаговременно приобретены все реагенты. Как вы знаете, мы обслуживаем еще Верхневилюйск. Значит, по Верхневилюйску тоже все регламентные работы сделаны. На сегодня группа наших работников уехала на командировку специалистов, и они встретят паводок в Верхневилюйске. Заполнить емкости чистой водой очищенной. И час там останется, час вернется сюда. Значит, в этом году, буквально совсем недавно, мы приняли водочистную станцию в городе Покровск. Значит, первый запуск будет в этом году. Значит, и мы сразу же вот как раз и встретим тоже паводок в Покровске. Ну, мы надеемся, что город Покровск в этом году также не предчувствует паводок, но все-таки всякие разные нюансы могут быть. Совершенно новый объект. Значит, по всему оборудованию также проведены испытания по отдельности, но в комплексе оно будет работать, конечно же, уже когда мы будем подавать нашу воду. Импортозамещение мы начали заниматься еще с прошлого года, по большому счету. Поэтому вот из тех, значит, компонентов, которые я вот озвучил, в основном это флокуляр французский, да? Как раз вот в этом году мы будем два поставщика, наших российских поставщиков, свои флокуляр пробовать у нас проводить. Ну, я сказал, вот флокулянт, он производится, тот, который мы покупаем, производится во Франции. Мы просто думаем, что в следующий раз мы их просто не сможем купить, поэтому мы просто заменим. А вот этот флокулянт, как вы сказали, он для чего используется? То чистка или что-то обеззараживание? Ну, это все для очистки воды. Все для обеззараживания чистки, да? И сколько компонентов вы вообще закупаете за границей? За границей вот один. Один только, да? Французский это? Ну, мы в двух местах покупаем, во Франции и в Германии. Значит, ну, это все вот эти компоненты, они были, как говорится, утверждены проектом самим еще заранее. Как вы знаете, проект у нас израильский. Соответственно, конечно, они заложили там в основном германское оборудование, датское оборудование,
есть французский флакулянт и так далее, так далее. Но по этим компонентам мы уже выходим из-под влияния внешних поставщиков. Это единственное, от чего мы сейчас зависим, да? Правильно? Да. Хорошо, если мы не договоримся на внутреннем рынке и внешне нам откажет, это чем грозит Якутску? Отсутствие вот этого? Этот вариант практически невозможен, потому что они цену свою уже обозначили, а эта цена нас устраивает. Сегодня... Кто они, французы или вот наши? Наши. Единственное, вот они в условиях нашей реки Лены еще испытания не проводили. Вот этот флакулянт в других городах, скажем так, на Волге и так далее, работает. Поэтому тут просто вопрос, сколько потратить вот этого флакулянта, какое количество, только в этом. Анатолий Андреевич, возвращаясь к санкциям и импортозамещению, то есть в рамках новых условий ваша инвест-программа как-то меняется? Вы сами сказали, что Израиль, и Якутску, и Израиль там строят проект, да? То есть, может быть, сейчас вы как-то ориентируетесь по суммам и по источникам? Значит, как такого изменения у нас в инвест-программу нет, просто мы сейчас в тех заданиях, когда покупаем то или иное оборудование, всегда ставим отечественного производства. Или аналог. Или аналог импортного? Дружественных стран. То есть предусматриваете ли вы повышение заработной платы для того, чтобы компенсировать потери текущих Значит, спасибо за вопрос. У нас тариф утвержден, и, соответственно, выше этого тарифа мы все равно не выйдем. Да? Более того, по нашему видению, значит, затрат как таковых сильно не должно увеличиться. Почему? Потому что мы в том числе успели не только реагенты купить, но в том числе и львиную долю материалов. Значит, на сегодня, как я уже сказал, 100% материалов уже доставлено в водоканал, в наши склады. Это трубы, это задвижки, вентиля и так далее, и так далее. Единственный риск в чем? В том, что если какое-нибудь оборудование, условно скажем, импортный насос выйдет из строя, то, возможно, тогда какие-то дополнительные затраты появятся. Возможно. Но у нас запас прочности такой, что, допустим, в станции первого подъема из 4 насосов импортных сегодня постоянно работает только один насос. Один насос отработал день, второй в перемешку работает, поэтому запас прочности у нас тут, допустим, по станции первого подъема 4-кратный. И так далее. Самый минимальный запас прочности там, где реагентное хозяйство у нас насосодозаторы, там 3 штуки стоят, то есть из них один работает, да? Но мы уже закупаем 2 штуки насосов-дозаторов, тоже российского, да? Мы хотим их попробовать, тоже за этот сезон, за это лето смонтировать и попробовать. Если они себя нормально покажут, то, конечно же, мы все импортные насосы потихонечку начнем менять на наши российские. Значит, по характеристикам они все подходят, по отзывам тоже подходят. Значит, поэтому, тут уже секрета нет, мы уже купили, это белгородское предприятие. Что касается заработной платы. Заработная плата у нас по тарифу утвержденному намечалась в виде повышения 3,3% с 1 июля, но, как говорится, ложка дорога к обеду, поэтому я советовался со своими заместителями, и мы решили повысить заработную плату с 1 мая
но только рабочему персоналу. Только рабочему персоналу, это ниже 6-го разряда, значит, весь инженерно-технический руководящий состав останется на своей заработной плате. Значит, ну, к моему удовольствию все согласились, все. Почему? Потому что мы понимаем, что покупательская способность у всех у нас снизилась на 15-20%, да? Но если инженерно-технический персонал достаточно высокая заработная плата, там, от 100 тысяч, да, то рабочий персонал, у которого там 40-50 тысяч, они, конечно же, очень сильно почувствуют вот эту разницу. Поэтому мы решили им с 1 мая повысить, и в итоге получилось в общей сумме на 10% повысится заработная плата для наших рабочих. Ну, это как бы внутренние наши как бы резервы и внутренняя, скажем так, антисанкционная, или как называется, помощь, да? Мера, ну, защита, антисанкционная защита наших работников. То есть не на 3,3, а на 10 уже подняли, что ли? Да, рабочий персонал. На 10%? Да. А ЭТР Ну, с июля? Нет, 0. А с июля будете же повышать? Нет, нет. В течение, это вот весь объем, который мы на все предприятие намечалось, мы просто поделили его на рабочий персонал. Распределили. И никто не уволился из ЭТР? Нет. В июле будет приниматься генеральный план города Якутска, точнее, ну, с развитием, да? И здесь вот ваш Чернышевского канал, как там дела обстоят? Все уже, я уже знаю, что ресурсники, точнее, застройщики к вам уже обращаются, да? Да. С подключением и так далее, и так далее. Значит, ну, план, конечно, развития города, он в том числе и план развития водоканала синхронизированы они на сегодня полностью. И на нашей сети, ну, уже по техпресс уже заявились, сейчас Звездный называется, да? Квартал Звездный, где воинская, да. Ну и там уже по пути дома, которые строятся по, ну, в Залоге и так далее, вот они уже ждут, когда мы запустим наш третий коллектор. И застройщики просили узнать, вот, как сказать, это вот Промстрой, где строит сейчас, ДСК Красноярова, да? Потом Лизы Чайкиной. Там вопрос возник, вот сети к самой точке подключения ресурсников нам надо будет застройщикам вести, или же вы прям до дома доводите? Вот здесь вот вопрос какой-то странный. Нет, мы, значит, проводим только магистральные сети. Значит, для того, чтобы могли подключиться, мы делаем колодцы, и к этим колодцам уже они должны подсоединяться. И Кирзавод и так далее, другие районы города тоже там что-то там по плану идет, да? Значит, ну, по Кирзаводу мы собираемся приступить к проектированию по водоснабжению, да, ну, это Марха. Да, Марха, Белое озеро. Ну, на сегодня пока распоряжение правительства не вышло, хотя поручение главы есть. Ну, надеемся, что скоро выйдет, и мы ждем вот этого распоряжения, чтобы начать действовать. Это касается и школы Сатала, да, и там еще... Ну, до района Сатала мы только приблизимся, это уже потом следующее. А там, говорят, Жатаю же вы хотите зайти. Ну, для этого мы должны обновить линию Жатайскую линию. Как там дела в Жатае? Жатай хорошо. А еще на каких улицах планируются глобальные такие работы с перекрытием? Глобальные работы, значит, мы хотим переложить трубу, скажем, она у нас одна, вот, это сброс со всего города, вот, от Кадлица до станции биологической чистки стоков. Эта труба уже давно устарела. Вот. Но там будет в основном идти по горканалу, вдоль горканала, да,
единственное препятствие в том, что есть там очень много самостроев, самозахватов, самостроев. Но я об этом доложил главе города, и он обещал, что совместно с нами поработает, службы городские поработают с тем, чтобы или их снести, или перевести, или как-то вот. Это визуально, значит, от Айгуль магазина, да, и идем до Галаха. Да. Прямо туда хотите уйти, да? Ой-ой-ой. А это когда, на какое запланировано? Ну, пока еще даже проекта нет. Мы хотим в этом году сделать проект и уже их вложить в нашу инвестпрограмму до 2027 года. А самострои там частные дома или Да, это? частные, в основном частные дома. В основном частные дома. Ну, отсыпаются. Там Не озеро боитесь? было таким, а стало вот таким. Отсыпаются с объектов. Там не одно озеро, на самом деле, одно уже загадили, да. И не боитесь, там в основном отсыпка производится мусорными методами. И там жесть. Ну, а что толку бояться? Работу-то надо сделать. То есть может ли частное лицо попросить, или же это все равно, как получилось на циркуляциях лесов, там комплексное подключение, если ты всех не подключишь, мы делать ничего не будем. Да, есть такой момент, если один человек подключится, то он должен оплатить сам всю трассу. А если все скинутся вдоль вот этой трассы, тогда, конечно, дешевле будет. Поэтому принцип, как говорится, когда все договариваются, это дешевле. Ну, это касается практически всех районов, куда Да. пришла вода. Это по частному сектору. В частном секторе. А так планируете там, где частные дома, вот Белое озеро, будет там вода? Будет. Белое озеро. Недалеко, я спустя туда. Да, мы же, я же сказал, мы должны запроектировать и этот инвестпрограмму включить. Мы хотим в этом году проектировать, но пока распоряжение не вышло. Анатолий Андреевич, в январе вы говорили о том, что в Верхневильске, по-моему, зашли по водочистным Вилюйск, Нюрба, там какие-то проблемы были с местными властями. Сейчас как-то ситуация разрешилась, пойду? По Вилюйске, Да, Вилюйск, Нюрба. по Вилюйску, по Нюрбе пока никаких телодвижений нет. Мы как бы на тоне стоим. Значит, но в этом году мы очень активно уже начали работу, развернули работу в Сунтарах. И надеемся, что к концу года, этого года, водочистная станция Сунтар будет построена. Ну а соседи Нюрба, в чем проблема? Вилюйск. То есть у вас мощности не хватает, пока туда зайти или что? Нет, значит, это должно быть решение местного органа власти. Нет решения местного органа власти. Мы эти предложения уже дали в 2018 году, когда вышел указ номер 2 главы об экологической ситуации в Вилюйской группе. Там 15 значит, населенных пунктов указано было, в том числе Нюрба и Сунтар. Ой, Вилюйск. А по остальным 13 ситуация идет? Идет. То есть только 2 осталось у вас города? Да нет, ну мы же все сразу тоже не можем делать, правильно? Вот. И потом не только мы занимаемся, но еще и ГОП-ЖКХ занимается. А в какая вода планируется банка чистая вода? Ну, у нас не планируется, у нас уже делается. Как я уже говорил, в этом году значит, мы должны построить водоочистные сооружения в Сунтар, значит, врезаться в имеющиеся сети, да. Значит, в этом году мы должны запустить по чистой воде сети водоснабжения села Верхневилюйск, с Андреевском, 16 километров. Значит, в этом году мы должны провести сети в селе Верхний Бестях, Махсараллах.
Ну и планируем, значит, в этом году уже приступили к проектированию системы водоснабжения села Намса и планируем приступить к селу Нижний Бестак. Это собственность средства? Нет, это все источники. Все источники. Насколько? Это федеральный, это республиканский, это местный бюджет и водоканал. Сроки на какой период? Мы сроки до 2024 года. Ну, сейчас уже готовим проекты уже до 2026 года. Водоканал, вот как работает сейчас с управляющей компанией? Ведь не секрет, что у нас сети города Якутска, если в столице брать, я уже не говорю про другие районы, достаточно изношены. Там как работа планируется, как это можно выйти из той ситуации, которая мы сегодня иногда проскакивает, когда вода льется прямо никуда? Ну, у нас практически по всем домам есть приборы учета. Мы со всеми нашими абонентами работаем по приборам учета, поэтому те течи, которые есть в домах, это уже проблема управляющей компании или ТСЖ. Конечно же, ну, нельзя сказать, что там очень такое плачевное состояние. В свое время при Илье Михальчуке очень такая масштабная работа проводилась на перевод на пластик домовых сетей. И я думаю, где-то 50% в домах пластиковые сети. И они продолжают менять. То есть здесь, чтобы не было утечек, конечно же, это продолжать эту работу, чтобы чистая вода попадала. Каждый год совместно с нами промывать внутридомовые сети. Ну и внутриквартальные сети — это транспортировщик, это Якутскэнерго, Теплоэнергия, Пропнил, Прометей. Наладилась эта работа, раньше же трудности были, я в курсе. Да, раньше трудности были, но в прошлом году у нас более-менее эта работа проводилась координированно. В этом году, я так думаю, мы продолжим эту работу и еще более усилим. И такой вопрос, да, вот сейчас вот идет, как сказать, таяние, усиленное же талход, я имею в виду снега, да, и здесь вопрос фекалов, да. Вот сейчас куда эту воду? К вам вывозят или же сливают в лотки? Значит, ну, куда сливают, я не знаю, это уже вопрос к городу, к нам не сливают. К вам не сливают? К нам не сливают. Ну, если есть, ну, есть бывают частные случаи, когда вот просят, вот надо, да, тогда мы следим за температурой сточных вод, и если она у нас нормальная, то иногда разрешаем. То есть при какой температуре можно разрешить слив тогда? Когда выше 16 градусов. В прошлой конференции говорили о том, что будут строиться, да, специально в районах столицы республики для вывоза фекалий. Специально какую-то программу с главой. Мини-сливные станции. Да, сейчас как просто. Значит, в этом отношении работа продолжается. Значит, 2 земельных участка город нам выделил. Значит, сегодня мы работаем по получению техприсоединения к электроэнергии. Вот, значит, конкурс сам по себе по проектированию и по изготовлению мини-сливных станций, это сборные, да, но проведено, предоплата оплачена. Наши специалисты ездили в это предприятие, смотрели их мощности, возможности, ну и остались довольны. Значит, планируется, что к концу августа вот эти 2 комплекса прибудут у нас, и в течение сентября мы установим. То есть нам надо сегодня оформить в законном порядке вот эти земли, сделать нуль, да, фундамент,
получить техприсоединение, привести, поставить, подключить и уже начать работать. Это МАРХА и ДСК. Анатолий Андреевич, за последние 2 месяца динамика платежей населения как-то изменилась? Динамика платежей населения не изменилась, в принципе осталась на том же уровне. Значит, ну, может быть, это из-за того, что мы усилили работу, дебиторскую работу усилили, оповещение населения улучшили, значит, разнос там, квитанций улучшили, увеличили. Дополнительные напоминающие разные у нас всякие разные акции проходят, и в свете этого у нас в принципе платежеспособность, ну скажем так, дебиторка не ухудшилась. А сколько в процентах платят? Мы за первый квартал собрали 100%. 100%. Общеизвестно, что вода – главный источник жизни. Наша задача – подать в город чистую воду. И над этим трудятся сотни работников водоканала. Очистка воды в зимнее время – это достаточно рядовая задача для работников нашего комплекса. Другое дело – паводок. В это время года, да и все лето, вода в реке выглядит вот таким образом. Ну а в результате работы наших специалистов, технологов, после полной очистки в город подается вот такая вот вода. Наши технологи, специалисты ежечасно отбирают воду в реке для того, чтобы определить количество необходимого реагента для очистки речной воды. Ну а также набирают пробы, уже подаваемые в город воды, чтобы удостовериться в качестве воды. Все это для того, чтобы в дома горожан поступала качественная вода в любое время года.